нету места. Я не поняла, что не пропустите меня, молодой человек, в конце концов. Да что это такое? Пропустите меня. Вот меня же вызывали в конце концов. Да, вот. Ну что вы, что вы мне хотите сказать, что, что мне нужно стоять смирно по стойке и помыть шею, потому что людей много вдали. Ой. Вы хотите из грязной, какой удивительный молодой человек, в конце концов. Ну что ж, дорогие, дорогие, шалом, шалом, фиры Марковна, вызывали, да, конечно, вызывали. Куда вы без Фиры Марковны, дети, в конце концов. О, какой шикарный вид, я вас умоляю. Дорогие, радуйтесь, к вам приехала Фира Марковна, профессиональная сваха. Ну что вы на меня смотрите? Илья квадрат, черный маленький, Молодой человек. Такой интересный молодой человек. У меня именно к вам есть шикарное предложение. Вы не сможете от него отказаться. Ой, а, вы уже понятно, понятно. Всемирная сваха может так соединить вас, что вас никто никогда потом не разъединит. Ну что ж, дорогие друзья вы думаете, с какой-то радостью я здесь, так я вам скажу, делать людей счастливыми – это моя профессиональная обязанность. Ну что ж, дорогие друзья, бегите, рассказываем, что где у нас случилось. Ой, извините. Алю, что вы кричите? Ой, молодой человек, кто вас воспитывал? И в конце до концов, куда вы попали? Во-первых, не туда, а в кого. А во-вторых, куда вы целились. Вот куда вы целились, туда вы и попали. Ой, как грубо, кто были ваши родители. Ой, дорогие друзья, я не знаю, что молодой человека с прицелом, но стрелял он как раз туда, куда мог попасть. Это совсем не то, что вы думаете. Я имею в виду клинику травматологии. Ой, извините. Алло. Да-да-да, Зира да, да. Марковна, Вера Марковна, да. Викентий Иванович. Ну, помню, помню, вы хотели место, чтобы она была молодая, да-да-да, красивая и, и что, и богатая? Так я не поняла, вам нужно три жены? Ах, а, одна, и чтобы она все это имела. Дорогой мой Викентий Иванович, а простите, а что вы имеете? Да-да. Ну, ну кто вы по профессии? Пара кто? А, паразитолог. Ага, как романтично. А скажите, пожалуйста. Да, а, а вот вы что? Уезжаете в Европу? Ой, это уже очень интересно, да? А что вы, паразитов лечите? А, вы их изучаете. А что, у нас в стране уже паразитов не осталось? Ах, есть еще, да. Вы просто будете преподавать в университете? Три года. Подождите, подождите минуточку. Барышни, барышни, кому нужен муж-паразит? Ой, извините, извините, паразитолог. Никто не хочет выйти замуж за паразитолога. Ой, кто это? Стоять! Викенти будем искать. Все! Стоять! Почему ты здесь, а не там у меня в Тель-Авиве? Или у мамы вечере? Все, Фира. И чем это вы так недовольны? не делайте мне нервы. О, тетя Фира делает ему нервы. Так я тебе, дорогой, скажу, что ты еще не знаешь, как тетя Фира может делать нервы. Я понимаю слов. Конечно, он понимает слов. Подожди. Когда мы едем к маме, так иди сюда. Бегом я ей дам презент от тети Фира из сен аль к маме. Тапочки. Что это, такое? это купальные тапочки из Израиля? Зачем моей маме берут радикулитов? Еще в холодном я зараза Питере, купальные тапочки. Ой! Ну, когда-то у мамы должны были быть тапочки. Почему бы не сегодня? Жорик, ты просто не любишь свою маму. Жорик! Я тебе умоляю, вернись, Жорик, только без цен, только без тер. Ох, между прочим, парень. Жорик пока еще, пока еще не женат. Ну что, ж, дорогие, у нас парец Израиль, ой, извините, алло, алло, слушай вас, да. Яков Абрамович, дорогой мой, добрый мой человечек, да-да, это Фира Марковна, да, да, вы знаете, я, я, я помню, что у вас ужасная дочь и не дает вам жить, но я вас прошу, когда я привожу к вам очередного жениха, так не надо, надо же на него бросаться сразу на шею, целовать ему руки, кричать «Спаситель! Спаситель!» Вы понимаете, женихи начинают что-то подозревать. Так, договорились. Да, завтра я приведу нового молодого человека, очень приличный молодой человек и, и кстати, хорошие родители. Да, так вот, дорогие друзья, Фира Марковна умеет делать чудеса, когда встречается он и она. Ой, извините. Алло, слушаю вас. Да, я очень не могу Дорогие друзья, очень важный звонок. Да, да, я вас помню. Да, вы хотели невесту с хорошим приданным, да. Открывайте счет в банке. Я нашла вам невесту. За нее дают 50 Шекели, что, что вы хотите посмотреть ее фото. Ха, дорогой мой, за такие деньги я фото не показываю. Вот женитесь, получите приданное, купите себе фотоаппарат и фотографируйте ее сколько угодно. Ох уж это молодежь конце то концов хотят больше, красивее, богаче и немножечко умнее. Но, дорогие друзья, ой, извините, алло, да-да-да-да, алло, откуда у вас на Чукотке мой номер телефона? Абрамович? Да. А, Яков Абрамович. Ой, чтобы он нам был здоров, Яков Абрамович Вы знаете, да, мы можем вам найти невесту в конце до концов Чтобы она была немножко не чукче. А кем? Японской? Ну что ж, будем искать, да А что еще? Приданная олени Дорогой мой, но он одет он хочет красавицу и поночку еще рогатых оленей. Дорогой мой, да вы только женитесь, вы запрыгаете, как тот рогатый холень. Да, слушай Да, ну где вы? Ну как где вы? А я где У! ой. Тетя Фира попала немножечко на тот концерт. Дорогие мои, чуть-чуть <свят> пора. еще бы вы мне были здоровы. Продолжается. Жизнь продолжается. Садитесь жизнь, радойтесь жизнь. Потому что если ей быть недовольным, она... познакомиться с Ферой Марками. Давайте еще аплодисменты. И, друзья, сейчас я хочу вам представить настоящую радость. И пусть это для вас будет большим подарком, потому что сейчас коллектив «Радость» города Шепетовки будет для вас танцевать удивительную композицию Хава Нагила. Встречаем их сильными большими аплодисментами.